Поняли? Тихо! Тихо! Но поскольку решение, что не экстремистский, так на законодательстве устроено, не имеет вообще никаких последствий, то это не нет. Она попала в список экстремистских материалов. При том, что это, ну да, это лозунг православных фундаменталистов. Police say he deliberately targeted dozens of pedestrians with an SUV. No one was killed. That huge wildfire in Southern California has now become the largest in history. It has burned more than 1,000 square kilometers and destroyed more than 700 homes. Emergency assistance is set off, therefore, an emergency call cannot be placed by sync. Пизда нахуй. У которой есть общая профессиональная деятельность в данном случае, у нее гораздо больше камеры. Суд Южно-Сахалинска сегодня продолжил оглашение приговора по делу экс-губернатора Сахалинской области. Тарас! Мудила на джипе влетел в нас! Да куда летел? Спокойно! ПТО, сметчики, телефон 24 87 67, 24 87 67, клиника Game Medical Назарай.
150 тысяч за 3 года накапливаю. Ой, господи, Иисусе, господи, тихо. Уходим, сейчас, подожди, за фур. Ой, господи. Нет, мы сейчас к Тёме в гараж едем. Заходи сейчас. Ебаться в рот. Ух, ебать! Проезжай, ебаный дебил, блядь!